Мне часто пишут в комментариях, что кирпичная печь – это пережиток прошлого. Мол, сейчас существует много различных аналогов, например, электрическое или газовое отопление. И в принципе, так и есть. На самом деле, сейчас очень большой выбор различных вариантов отопления. Но, друзья, важно понимать, что не всегда получается подключить газ или сделать электроотопление. А вот кирпичную печь гораздо проще установить. И у нее есть самый большой плюс – автономность. Аварийное отключение света на неделю – не беда. Дровишек забросал и греешь.